Я нашла такой классный набор аромасвечей, который идеально подойдет для подарка. Особенно он зайдет сладкоежкам, ведь ароматы именно для них. Синнабон – нежный, сладкий аромат булочки и корицы. Баунти – легкий, сладкий аромат молочного шоколада с нотками мякоти кокоса. И карамельный попкорн – сладкий, яркий аромат карамели, попкорна и ванили. В наборе 3 свечи, выполненных из 100% натурального соевого воска, который полностью безопасен. Также у свечей деревянный фитиль, который дает такой эффект. Ну а найти эту сладкую троицу вы сможете на Вайлдберрисе по артиклу из описания.